Все. Все, весь ушел. Я начинаю чуть-чуть отрываться, думаю, ёбаный, а я вот он, блядь. Без спереди, все выйдет. Хорошо сел. Повезло, что не перевернулся, блядь, еще. Ёб твою мать. Зимник. Опасная штука. Сзади посмотрим. Давай. Маза в речке утопили, провалился. Толкали сейчас как это было? Он его просто если натянет, пусть держит нас. Нормально, идет. Да, нормально, он не ляжет, не должен лечь. Хуй его знает. Нормально. Я второй.
блядь, зря, ёбаный. Он его стащил, сам трактор, понимаешь? Он же стоял. О, пошел, красавчик, блядь. Нихуя бампер оборвал. Ебать мои колеса, блядь. Там, блядь, ну кто-то вон есть, наверное, там, а? Сейчас вытащите меня. Габариты недавно, да, вот он? Да, конечно, нет. Она бы застыла бы уже давно. Если бы давно бы. Ну, вчера не было Ну, вчера не было, ну. Смотри-ка, ну вот она, ребята. Точно габариты. Лампочки горят. Ну, с Богом.
Saímos avante, né? Vamos, vamos. So much gas there. Parado lá, vai pra trás. Ei, ei. Peraí. Aí, peraí. Sai, Chico, peraí, sai, Chico. Chico. Vai, estica o cabo, vai. Aí, agora, vai. Vai, tá saindo, vai, tá saindo, porra. Vai. Caralho, puta que eu pariu, a caminhonete puxou uma carreta, meu amigo. Entendeu?
bend on it, but a simple bender. Look up on the truck said it, though. What do you think? And the bumper bender always spoil it. Always have a That look spoil up on the truck said it, it. Yeah. Took a whole truck. Máš tam velkou rychlost. A zkus dozadu. Pojď. Y esa wea. El trabador. El trabador. Se salta, parece. ¡La mierda! Ya, dale nomás.